Сегодняшний выпуск вы будете обязаны посмотреть, потому что сегодня у нас не менее интересный выпуск. Мы будем говорить про ходьбу. Я сама и раньше думала, чему там учиться, ходить умеем мы все. Оказалось, что это не так. Даже у ходьбы есть своя правильная техника. И про это мы сегодня будем говорить с вами. Сегодняшняя наша тема – это скандинавская ходьба. Меня зовут Ляззат Базгулова, я инструктор по скандинавской ходьбе. Мне 52 года. Я инструктор по скандинавской ходьбе, и я обучаю правильной технике скандинавской ходьбы. Ходьба с палками – это вид физической активности, в которой используются специальные палки и специальная техника для лучшего оздоровления и получения любых результатов. Я занимаюсь этим 7 лет. В интернете я увидела объявление, что приезжает Максим Прощенко в Астану и обучает инструкторов. Я сразу решила попробовать этот новый вид фитнеса, потому что я сама любила пешие прогулки, потом обожаю походы. Поэтому я подумала, что это, наверное, будет все кстати и очень хорошо для меня. Скандинавской ходьбой могут заниматься все. Здесь нет никаких ограничений ни по возрасту, ни по полу и ни по вероисповеданию. Все могут заниматься от мала до велика. Просто ходим и не отдаем себе отчета, правильно ли мы ходим, как мы ставим ногу, во что мы одеты и о чем мы думаем во время ходьбы. А техника скандинавской ходьбы, она рассчитана на то, чтобы вы задействовали все свое тело. И были в процессе, ни о чем другом не думали, а только совершали свою тренировку и получали удовольствие. Иммунитет, он повышается моментально, как вы только начинаете находиться на свежем воздухе и начинаете совершать правильную технику. И появляется выносливость, потому что скандинавская ходьба – это кардиотренировка все-таки, еще на свежем воздухе. И, как я уже говорила, здесь задействованы все мышцы. И поэтому сопротивляемость организма повышается ко всяким заболеваниям. И если вы находитесь на свежем воздухе побольше, то это бесплатный витамин D от солнца, которого и так в столице мало. Да, в конце 1990-х годов финская фирма Excel выпустила первую палку специальную для скандинавской ходьбы. Она, конечно, отличается от лыжной палки. Она бывает секционная, складывающаяся, бывает в 2, в 3. И бывает палка, которая фиксированной длины, одной длины. То есть там не надо разбирать ее, собирать, она готова к тренировке. Вот этим они отличаются. Бывают палки складные и бывают палки одной длины. Главное подобрать правильно вот эту фиксированную палку под свой рост. Скандинавская ходьба, вся ее прелесть в том, что можно заниматься круглый год в любое удобное для вас время. Главное, чтобы вы вписали в график свой ежедневный эту часовую тренировку. Чтобы у вас были палки наготове, чтобы кроссовки были, соответственно, по сезону. Обязательное условие, чтобы люди самостоятельно занимались между тренировками и не забывали ходить хотя бы 4 раза в неделю.
Тогда все будет, и навык, и мышцы привыкнут, и уже и тело само будет подсказывать, как правильно двигаться. Ну и результаты, за месяц уже первые результаты. То есть даже если вы не будете этого замечать, окружающие вам скажут, вы подтянулись, вы изменились, потому что тело подтягивается, уходят отеки, объемы, и уже человек такое становится свежее. И по лицу, естественно, так как мы находимся на свежем воздухе, и лицо у нас такое становится свежее, румяное. Идешь, совершаешь движение и соблюдаешь правильную технику, ты уже погружаешься в этот процесс. И надо все контролировать, чтобы было все скоординировано. Руки, ноги, держать осанку, дышать при этом. Все это надо контролировать. И это своеобразная медитация, когда ты вот только в этом процессе больше ни о чем не думаешь, идешь и получаешь удовольствие. Это стало моей профессией. Мое хобби перешло в мою новую профессию. Это и мое и хобби, и моя профессия, это и мой фитнес. Человек приобретает хобби, занимается, увлекается для души. Я считаю, что чтобы жизнь не была серой, не состояла только из одной рутины, и только из работы или только или из семьи, чтобы жизнь была полна какими-то новыми впечатлениями. Нужно какое-то увлечение, хобби, чтобы это было по душе. Знаете, скажу вам по секрету, что каждый раз, подбирая темы для большого хобби, я думаю, какая же тема будет интересна мне, чтобы я могла вам это красиво и интересно донести, чтобы вас тоже заинтересовать. И скандинавская ходьба меня тоже заинтересовала. Знаете почему? Потому что за одно занятие вы можете сбросить 1,5 килограмма, то есть с помощью палки и просто ходьбы. Вы можете просто ходить, наслаждаться природой, свое водное время. То есть это поможет вам омолодить свой организм, физически подкрепить вас и при этом сбросить килограммы. Поэтому обязательно занимайтесь скандинавской ходьбой. Это мой вам совет.